Ко мне обратилась девушка с просьбой создать ей современную осеннюю картину. Больше она не сказала ни слова. Все на мое усмотрение. Яркие цвета осени я решила воплотить в гипсовых листьях. Потратила на них достаточно много времени, но это стоило того. Я оформила на холсте и продекорировала по талью. Заказчица была в восторге. Ей сразу захотелось потрогать картину и узнать, какие материалы я использовала. Вот такой необычный осенний лес у меня получился. Как вам такая идея? Напишите в комментариях.